Ураганный ветер в Москве повалил 56 деревьев и повредил 44 автомобиля. На Москву в четверг, 6 мая, обрушился ураганный ветер. С собой он принес немало проблем для коммунальных служб и жителей столицы. Так, по данным комплекса городского хозяйства, к вечеру было повалено 56 деревьев, повреждено 44 автомобиля. И говорится, что 2 человека пострадали. Ну а на этом все. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии. Я дам ссылку, тут есть ролик, можно будет посмотреть. И будете узнавать самые необычные события, которые происходят в нашей стране.